Расскажу вам о свекле, моркови и горохе. Свекла любит полив методом дождевания и очень часто, но рыхления должны быть осторожными. После второго прореживания свеклу подкармливают минеральными удобрениями. Лучше всего свекла растет на нешироких грядках. Ширина должна быть в 3 ряда, максимум с расстоянием 15-17 сантиметров. А вот морковка, пока она не появилась, всходы, ее поливают регулярно. Когда всходы появятся, их где-то 12-15 дней лучше вообще не поливать. Ну, за исключением, конечно, засушливых дней. Это дает возможность корням уйти как можно глубже в почву. А вот если рядом с горохом посеять горчицу, у него будет урожай в 2 раза выше.